Привет, ребята, с вами Крызма. Сегодня мы будем смотреть, у нас ночью была очень сильная гроза и дождь. И смотрите, что стало с деревом. Видите, все развалилось. Все. Вот так. Вид отсюда на дороге. Там даже полазить можно. Так. О, сейчас страшно, да? Еще чуть, если еще, блин, сильнее снесло бы на мой дом. Все улетело. Ладно, я пошел домой, пойдем с тобой. Всем пока, дорогие. Всем пока.